Всем привет! Сегодня у нас на канале такая вот интересная посылочка с AliExpress. Это сигнализация. Стоит из блока, двух брелочков и крепления. Сейчас мы ее раскроем. Ну и вот тут так, крепление у нас на шарнире. Вот оно тут вращается. Вот такой брелочек. И сам блок срабатывает на детектор движения. У него угол обзора 110, вот, 110 градусов. Ну и пульт, в пульте три маленькие вот такие там батареечки. Так, здесь 4 пальчиковых батарейки. Ну и тоже вот можно вешать. Будем тестировать. Сейчас проверим, как она работает. Так, в эксперименте у нас участвует моя собака. Ставлю специально сигнализацию на пол, для того, чтобы проверить, сработает ли она на движение такого маленького объекта, как собака. Значит, здесь из пульта вынимаем заглушку для батареек. И по идее уже должно оно работать. Вот я включил и ухожу из комнаты. Она перестала мигать. Ричи! Вот он пробежался. Она замигала. Все, отключил. Но отключается довольно с близкого расстояния. Так. Пробуем повыше поставить. Так, поставили повыше на человека. Ставлю на охрану. Лампочка потухла. Все, охрана сработала. Вот. Вхожу в комнату. Замигала. Вот у вас есть время, пока она мигает. И вот тут она уже. Ну, все работает, все отлично, громко. В принципе, хорошая штука, можно оставлять дома. Свою функцию отпугать, и думаю, она выполнит. Еще раз включаем, проверяем на собаку. Давай. Сработало.
Как видите, если будет стоять не очень высоко и собака будет прыгать, то она сработает на движение, даже на небольшую собаку. Все, вот такая вот сигнализация. Ссылочка будет внизу в описании. Все, всем спасибо за просмотр. Пока.